Время почти час. Через час ребята собираются на покатушку. Все надо перекинуть колеса. Вон тебе колеса поставить на него, на прадика. Будет такой же размер, тоже 33. Единственное, что АТшка Борис Федорович. И все, на моечку съездить, помыть его и на покатушку. Скорее всего, ребята уже выйдут. Ну ничего, один день сейчас пересечемся в полях. Догоним. Задача его на ход поставить. Ну и отмыть его. Че, ты за рулем или я? Да